Это мои бабуля и дедуля. Моя бабуля наполовину немка, наполовину русская, но родилась и выросла в Азербайджане. Ну а мой дедуля самый что ни на есть настоящий грузин. Это было так давно, но у каждого из них остались свои впечатления о их первой встрече. Сказать, чтобы он мне понравился, нет, мои дети. На нем была голубая кепка. Это был август месяц. И большие уши. Она была у меня красивая, длинные волосы, косой, обкручены вокруг голову. Впервые я увидел ее идущей по улице. Я сказал, это моя девочка. В этом году они вместе уже 60 лет. Так, все, снимай. Моя сладкая. Столько месяцев, дней и часов. Целых 60 полетов вокруг Солнца. У них не было свадьбы, белого платья, бриллиантового кольца, списка желаемых подарков или свадебного путешествия. Это был 57-й год. Они расписались и уехали из северо-запада Азербайджана в Сумгаит, в 40 километрах от столицы, Баку. Потом появились дети, дедуля продвигался по работе, и вскоре они переехали в Баку. И не успели они моргнуть глазом, как у них начали появляться внуки. Мою старшую сестру Лику они до сих пор называют золотым ребенком, потому что из всех нас она действительно была самым уравновешенным ребенком. Осень наступила, высохли цветы и глядят уныло голые кусты. Вянет и желтеет травка на лугах, только зеленеет осень на полях. Тучи небо кроет, солнце не блестит, ветер в поле воет, дождик моросит. Воды нашумели, быстрого ручья, птички улетели в теплые края. Потом появилась я, со своими перепадами настроения, вечной любовью к танцам и сладкому. Ну а затем родился наш двоюродный брат Тима, ребенок, который любил книги больше игрушек, и который у нас самый умный. Дома у бабули с дедулей всегда была праздничная обстановка. Несмотря на то, что они уже давно не живут в той самой любимой квартире в Баку, они наш праздник. Просто потому, что они предоставили нам возможность в детстве быть настоящими детьми, строить шалаши из подушек, устраивать показы мод из старой одежды в кладовке, создавать пикники на ковре в гостиной, впервые экспериментировать на кухне, пользоваться спичками, лепить пирожки и хачапури и просто отрываться вместе. Мой дедуля, бывший начальник полиции и полковник МВД в отставке, шутя называл нас начальниками, что придавало нам в детстве особую важность. И как бы это странно ни звучало, по привычке мы и до сих пор называем друг друга «начальник». А у бабули есть коронная фраза, которая не теряет актуальности с годами. После каждого тоста в честь нее и дедули она всегда скажет «вместе с вами». Не знаю, могли бы они когда-то подумать, что их общее семейное желание в 93-м сбудется спустя много лет. Общее желание побыстрее выбраться. Следующий Новый год встречать где-то там. Этот компромат. Они переедут в Канаду, где у них родится первая правнучка. Все детство мы были окружены их огромнейшей любовью. И сейчас так хочется отдать как можно больше своей любви им обратно. Жизнь ведь такая непредсказуемая. Хочется устраивать им побольше сюрпризов и обнимать их сильнее, чем когда-либо. Я вот что недавно осознала. Мой первый год замужества совпадает с 60-летием совместной жизни бабули и дедуля. В их путешествии по жизни они прошли через много препятствий, но несмотря ни на что,
Их безусловная любовь друг к другу и к жизни в целом является одним из самых важных уроков, которые они оставят после себя. Единственный совет. Взаимно уступать друг другу. Please give your loving for reasons. I hope you do for reasons. I hope you. Мы никогда с ним не спорили, а вот наша правнучка заставляет нас, потому что дедуля ее очень жалеет, когда она плачет. Когда ее обижают, я переживаю больше всех. Когда я приехала в Канаду, я удивилась вот этому, потому что заборов нет, бэк-ярды и фронт-ярды, зеленые цветы. Вот я только подумала, что Рита, ты должна была здесь родиться. Пусть всегда наши старшие будут с нами. И мы, во всяком случае, я вот откровенно говорю, я получаю от этого удовольствие. Когда вы с нами. Ну, так была влюблена в своего мужа? Нет, нет. Было это совсем по-другому. Это было как будто первое, ну, надо выйти замуж. А потом, да, когда я узнала этого человека поближе, вот это вот уже любовь. Это моя жизнь, мы одно целое. Вот это и есть любовь. Мамочка, я тебя люблю. Я тебя тоже люблю. Моя сладкая. I love you. Вот мы только танцевали. I love you.